Вот, сняли мы двигатель пылесоса LG. По габаритам буквально там на полсантиметра. Устанавливаем лебедку, сзади корпуса, пылесоса, двигатель. Вставляем уплотнитель. Так, подключаем контакты. Вот один. Одну клемму установили. Включаем вторую. Одеваем уплотнитель и устанавливаем. Так как у нас двигатель был на полсантиметра где-то ниже, здесь появился зазор между уплотнением двигателя и корпусом. Сюда можно вырезать, просто установить обычный кусок резины. В данном случае была под рукой щетка, скребок от автомобильного стекла для убирания наледи. Все, вот этот кусочек вот отменяем. Установим его сюда, разопрем двигатель, чтобы он никуда из корпуса уже не делся. Второй. Все, двигатель сидит крепко, и с ним ничего уже не произойдет. Так как забыли поставить уплотнитель, достанем заново и вставим поролон на корпус двигателя. Ну, соответственно, также назад установим. Все. Два кусочка резинки. И собираем, закрываем корпус. Смотрите, чтобы провода нигде не зацеплялись, не мешали внутри.
Два винта в передней части. Здесь крышки. Все, когда они завернутся, он плотненько сядет. Вот в этом месте зазоров не будет. И, соответственно, 3 винта. Вот один здесь был и 2 в этой части. Прикручиваем. Ставим фильтр HEPA. Просто защелкивается. Сейчас проверим. Нажимаем на кнопку старт. Все прекрасно работает. Если видео было полезным, ставьте лайк. Всего доброго, до свидания.